Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие, любимые зрители. Меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кто хочет вернуться, чтобы все изменить? Кто ждет и надеется на встречу с вами? Загадайте, пожалуйста, на себя, ни о ком не думайте. Песочек все увидит и покажет, расскажет сам. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Угу. Огненный мужчина. Либо по знаку зодиака огненный знак, либо к вам именно горит. Вот прямо горит все ярче и ярче, все жарче и жарче. С этим мужчиной у вас на сегодняшний день нет никакого общения. От слова совсем. Не видитесь, не встречаетесь, не общаетесь, не переписываетесь, не созваниваетесь. Ничего. Ничего нет. И еще показывают, что он где-то как будто бы вот при дороге, в дороге, может быть, где-то, может, ездит, либо в какой-то чужой стороне оказался. Не рядом, не близко к вам, не близко. Может, в другой город поехал, да, либо как раз в дороге в другой город находится. А у кого-то отыграется, что, может, и живет он в другой стране, либо в другом городе. Вот как-то так не идет. Мужчина, который давно вас любит, но он как-то сложно принимал свою любовь. Сложно. Сначала ему казалось, что вы для него как наваждение. Да? Вот женщина, которая появилась в его пространстве для того, чтобы разрушить его жизнь, да? Выбить его из колеи, и чтобы он сам себе не принадлежал. Он прям боялся вас, избегал, мне идет. Как-то так, знаете, вел себя отстраненно, холодно и старался лишний раз с вами не соприкасаться. Потому что когда вы были рядом, этот человек буквально терял над собой контроль. Вот хотелось подбежать, схватить вас в охапку, бросить на плечо и куда-нибудь подальше, да, где никого нет, где будете только вы и он, да, где вы будете ему принадлежать. И прям были такие моменты, что он там чуть ли себя, не знаю, по щекам не хлестал, либо это лед себе в трусики не забрасывал, да, чтобы не сойти с ума, чтобы действительно вас не украсть. И еще вот меня смущает, что то он не свободен был, то вы не свободны были. Как-то вы чередовали, да? Возможно, все началось, когда он был не свободен, и какая-то вот женщина рядом с ним, как, знаете, коса мне идет вообще. Женщина-коса. Видно, у нее характер скверный, и женщина, которая только лишь боль умеет причинять. Возможно, эта женщина как-то шантажировала этого мужчину, либо постоянно чем-то угрожала ему. И вот, вот как-то так они жили вместе, да, были вместе, может, как муж с женой, может, просто как сожители, может, вообще любовница его была. И она была очень такая вот прям ревнивая, злобная, к любому, там, не знаю, встречному поперечному ревновала. Не только к женщинам, но и к мужчинам могла ревновать. Прям такая, знаете, вот собственница. Паразитировала сильно на нем. Прям очень сильно. Вот деньги выжимала там до копеечки, да, досуха выжимала. И женщина, которая ему постоянно вот что-то говорила такое, что вот если я там типа увижу, узнаю, я такое сделаю, я на такое способна, я там то, я там сё, да, типа я дурочка, мне терять нечего, да, какие-то такие вещи ужасные говорила. И он прям натерпелся от нее, да, натерпелся. Вы тогда были, скорее всего, одна в то время. Может быть, он не знал, да, что у вас парень есть. И вот долго он там с этой женщиной выяснял отношения, боролся, вырывался из ее цепких рук. Как-то с горем пополам, я так понимаю, что они расстались. Он ей большой откуп отдал, вот лишь бы она от него отстала. Очень большой. То есть мог ей квартиру переписать, и там, не знаю, денег много дать.
Откуп был очень большим. Когда он освободился, ну что, к вам пошел, а вы уже с парнем с каким-то были, ну, либо с мужчиной, да, может, он узнал, что вы замужем, ну, либо вы с кем-то стали встречаться, общаться. Посмотрел, как вы счастливо со своим этим мужчиной находитесь, живете, и говорит: а мне тут делать нечего, а я тут лишний, а я тут никому не нужен. Я же не могу любимой женщине жизнь разрушить, да, потому что я ей вообще не нужен, да, не нравлюсь, никогда на меня внимания не обращала. И что будет дальше? И вот я так понимаю, что с горя он куда-то, не знаю, стал ездить, либо куда-то переехал, либо какую-то такую работу нашел, чтобы не на одном месте, да, чтобы с ума не сойти, да, не сидеть там в 4 стенах, вот как разъезды какие-то, поездки, ну, либо просто переехал, там, не знаю, на вахту пошел работать. Долго он приходил в себя, очень много времени, очень много сил потратил на то, чтобы вас забыть. Прям заставлял себя вас забыть. И даже пытался на каких-то других женщин себя переключать. Но ничего не вышло. Другие женщины ему не зашли, прям совсем. Фу-фу-фу. Сказал: не хочу, не мое это дело. Вот. А вы ему постоянно снились. Вы, знаете, вы как звезда, но которая не греет, но сияет, да? И вот куда бы он ни посмотрел, ему все время вы виделись. Там, слышал ваше имя, как будто бы ваш образ. Да, вот каких-то женщин даже с вами путал. Ну, издалека кажется, что вы, но это не вы были. Вот. Ну, наваждение, я же говорю, наваждение. Он даже куда-то ходил, да, то ли гадать ходил, то ли к психологу ходил. Но вот реально хотел вытравить ваш образ из своего сердца. Потому что он говорит: это ненормально, да, ненормально, я не могу ничего делать, я не могу нормально жить, я не могу собой владеть, меня тянет к этой женщине, безумно тянет, хоть я с ней там и не близок, мы не общаемся, но меня так тянет, что со мной происходит, может, я сошел с ума, он даже думал, что, может, вы там на него какую-то эту порчу навели, ну, не порчу, скорее всего, приворот, хотя он такой: ну, а зачем ей, если мы не общались, да, зачем я ей нужен, она и толком меня не знает. Вот. И, ну, боролся, прям боролся. Это не событие одного дня и не одного месяца. Тут, знаете, года, наверное, просматривать. Ну, пару лет точно, наверное, это все было. Находил вас в соцсетях, у кого есть соцсети. Находил, смотрел, удалял. Все равно потом находил. Ну, как ломка у него, понимаете? По вам была ужасная ломка. Ну, и понятно, как бы мужчина прям свою жизнь на осколочки разбил, да? На осколочки. Как это любить и не иметь возможности быть с любимой женщиной. Желаний очень много по поводу вас. И вы очень сильно удивитесь, это не только плотские желания. Здесь вот желание, там, не знаю, ребеночка от вас иметь, да, либо вместе куда-то с вами ходить, там, что-то вместе делать, вместе жить, быт вести, да, там, какие-то дела решать. Вот прям очень ему этого хочется, да. И еще вот вижу такую странную картинку. Мужчина как будто бы мамой недолюбленный. Вот, возможно, он без мамы рос, а возможно, мама была очень такой холодной, либо очень занятой, да, что просто вот не хватало времени на своего собственного сына. И он, возможно, даже не понимает, как правильно, как должно быть правильно. И по отношению к вам у него вот прям смешалась вот эта любовь к женщине, любовь, которая в семье, да, вот как между родными людьми. Вот вы для него как вот свет в оконце стали, да, свет в оконце, который ему недоступен. Много боролся с собой, много. У кого-то прям мужчина много денег отдал за то, чтобы его вылечили от зависимости от вас, либо от привязанности к вам. Но ничего не помогло. Время идет, а он забыть вас не может. Он все думает, все вспоминает. И я вижу в сегодняшнем дне у него прям такое решение прийти к вам, ну, либо как-то с вами связаться, да, смотря где он находится, и прояснить. И вот будь что будет, да, чтобы вот так не жить в неведении, да, в этой всей любовной хандре, тоске, а вот прийти и напрямую сказать, предъявить вам, да, что вот ты разбила мне сердце, я тебя люблю.
Ты единственная, кто нужна мне в этом огромном мире. Ну и как бы и получить ваш ответ, да. Такие вот у него сейчас мысли. Я не знаю, сможет ли он это все реализовать, потому что сейчас либо он по работе очень сильно занят, либо какая-то вот эта территориальная, да, дистанция. Решится ли он по телефону это все вам высказать? Ну, наверное, нет. Потому что ему очень хочется увидеть ваши глаза, да, вот именно прочитать реакцию вашего лица. Ну, может быть, он с вами как-то свяжется, что-то у вас спросит. Ну, либо, не знаю, ну, вы явно знакомы, вы явно друг друга знаете. Может, он спросит у вас о ком-то. Ну, типа, как вы будете контактировать или нет, проверит. Вот. Ну, а если есть возможность лично, я думаю, что он лично появится, придет. Ну, и объяснится с вами, да, расскажет свою историю, как он тут по вам страдал, как он вас любил. Я вот с вами не пойму, что происходит. Я вот вижу, что вы с каким-то мужчиной, между вами что-то происходит. Мужчина вам типа букет, а вы в отказ. Может, вы сейчас с кем-то из отношений выходите, либо вы решили изменить свою жизнь, либо за вами кто-то ухаживает сегодня, да, в сегодняшнем дне. Например, вам этот человек там не нравится, да, либо не тот человек, кого бы вы хотели рядом видеть. Может быть, какой-то бывший никак не забудет дорогу к вашему порогу. Но вот что-то у вас тоже в жизни происходит такое не совсем хорошее, не совсем приятное. Ну, либо у вас еще один поклонник, да, поклонник, который вот действительно хотел бы растопить ваше холодное сердечко. А сердечко у вас холодное. Почему? Потому что сложный опыт был в жизни. Сложный опыт. Причем опыт мог быть не только вот с мужчинами, но и, в принципе, семейный сложный опыт. Да, может быть, вы тоже как-то без отца росли, либо отец вам не уделял внимания, либо отец был очень жестоким. То есть как-то, знаете, тоже вот немножко подорвана психика в этом плане. Но вы женщина сильная, конечно, вы с этим справитесь, вам как бы полегче, чем мужчине будет. Но с другой стороны, вы не склонны мужчинам верить и прям раскрывать свои объятия, сердце, да. Такого нет. Такого нет, и это как бы правильно, с одной стороны. С другой стороны, все-таки надо быть счастливой, надо как принимать хотя бы любовь, да. Ну и по возможности отвечать любовью. Так, а давайте я еще на картах посмотрю. Прям такая интересная, конечно, история. Мне вот почему-то кажется, что у кого-то отыграется, что вы когда-то догадывались, что вы нравитесь этому мужчине, но поскольку он никак не действовал, да, вы как бы махнули рукой и все, не обращали внимания. А у кого-то отыграется, что вы знали, что у него есть жена, либо там любовница, кто-то там у него есть, и вы просто перестали на него обращать внимание. Но в ваших глазах этот мужчина симпатичный. То есть по вашему вкусу, да, вы такая нормальная, симпатичная, интересная, да. Вот как-то так вы к нему относитесь. Ну, а вы в его глазах, как я уже сказала, да, звезда. Самая прекрасная, но далекая и холодная. Вот. Так, что нам карты скажут? Что нам карты скажут? Мужчина любить вас будет, всю жизнь будет вас любить. Всю жизнь. Это его судьба, это его карма, любить вас всю жизнь. И еще мне идет, что вот он вам эту верность, да, преданность будет всю жизнь хранить. Если не с вами, то ни с какой другой женщиной у него семьи не будет. Просто не будет. Он не создаст семью, так и проживет бобылем, да, одиноким. И вот такая у него судьба. Если вдруг что-то такое чудесное произойдет, и вы ответите ему взаимностью, либо он сможет вас добиться, то у мужчины вера и правда, и всю жизнь будет очень предан и вам, и дому, и семье, и будет, вот как верный пес, да, верный пес защищать
свою любовь, свою семью. Ну, такая у него судьба, да, такая жизнь у него. Либо в этом воплощении он должен именно это прожить. Но а любовь у него к вам настоящая. Настоящая. И вот прям, да, он с другими не может. Я это вижу. Я это вижу. Единственное, что меня смущает, то, что он как бы и не говорит про свою любовь. Если бы он, ну, по-нормальному, да, почувствовал любовь, пришел бы к вам, да, вот сказал бы вам, ну, либо начал бы за вами ухаживать, ну, я бы как бы окей, поняла бы. Вот. А так быть молчаливым наблюдателем, да, вот этим тайным поклонником, ну, это как-то, знаете, немножко странно. Хотя, с другой стороны, ну, любовь, она такая. Либо у каждого свой этот темперамент, да. Так, ну, на пути к личному счастью пока есть некие проблемы. И проблемы как и с его стороны, так и с вашей стороны. Я же говорю, и у вас что-то не так в жизни, и у него как бы тоже. Там либо работа такая сложная, либо еще что-то он там делает, да, вот как там преграды. Есть преграды, горы. Еще и тучи есть. Но как бы счастье может быть между вами, да. По крайней мере, мужчина очень стремится. Ему именно семья, именно любовь, именно счастье с вами нужны, ни с кем другим, да. Другие какие-то женщины его, ну, совершенно не интересуют, не нужны, не важны. Как-то не рассматривая, да, даже не рассматривая других женщин. Ой-ой-ой, карты сами летят. Я же говорю, он скоро появится. Скоро появится, причем, как я сказала, да, если он сильно далеко и нет возможности приехать, то он как-то с вами свяжется. Там телефон, сообщения, мессенджеры. Да, может, не напрямую вам про чувства написать, либо сказать, а вот первый контакт. А у кого дистанция позволяет, то мужчина сам лично появится и уже напрямую с вами будет говорить про свои чувства, про свои эмоции, ну, как бы про все то, что с ним приключилось из-за вас. Вот. И то, что ему хочется с вами признаваться вам будет, скорее всего, да. Мужчина такой талантливый мне идет и способный. Вот у него нет проблемы там с жильем, с деньгами, с положением, да, статусом, но с личной жизнью у него проблем. Вот как-то ему не везет в личной жизни. Смотрите, и до этого у него ужасная женщина была, как коса, и вы, его любовь, ну, недоступна ему получается, да, он не может с вами быть вместе с той, кого он по-настоящему искренне любит. Вот. А вот где работа, где деньги, так вообще никаких проблем нет. Кстати, он такой, что может с любым договориться. У него язык подвешен, дай Боже, к любому подход найдет. Вот не лезет на рожон, но и не присмыкается. Такой, знаете, очень адаптивный тип личности. Но вот с вами как-то вообще никак. Да, прям боится ваших реакций, боится того, что вы, ну, как-то зонтик раскроете против него. И все, и песенка спета. Вот он еще думает как-то вот переехать, что ли, либо ближе к вам быть, чтобы быть рядом, что если вы его выберете, то вы точно не пожалеете. Что-то вам предложить, да, там защиту, покровительство, помощь, участие, да, вот типа я рядом, я друг, я буду всегда на твоей стороне, да, там рассчитывай на меня, там, что надо, говори, я сделаю, да, какие-то такие вещи. На самом деле ему тоже этого очень хочется. Вы знаете, вот я вижу, что он очень переживает по поводу того, что вас кто-то обидеть может, либо с вами что-то плохое может произойти, что вы вот одна, да, что некому там заступиться за вас, либо защитить вас. Ему даже сны какие-то вот страшные снятся, что с вами что-то происходит, а у него, как, знаете, там руки связаны, да, либо там нельзя до вас добраться, и он как в холодном поту просыпается. Нет, конечно, и хорошие сны снятся, но и плохие тоже иногда снятся. Вот у него этот уровень тревожности уже просто зашкаливает, да, вот настолько места себе не находит. И еще вижу, что именно в этом году, либо до конца этого года, между вами вот этот вопрос, да, вся эта ситуация, она решится. Но как она решится? Как она решится, я не могу сказать, потому что здесь, в
принципе, даже не от него, именно от вас зависит, да. То, что он приедет, либо то, что будет выходить на связь, то, что он появится, это 100%. Но как вы решите, как вы на это все среагируете? У вас тут вообще выбор показан между кошкой и собакой. Вот она собачка, да, и его показали собакой. И кот сидит. Кот, кстати, такой жирный, ленивый, но очень обаятельный. Да? И он собачка, видите? Выбор у вас между кошкой и собакой. Вот кого вы выберете. Но здесь, когда два типа личности, собаки, они любящие, верные, преданные. А коты, они что? Они гуляют сами по себе. Особенно, когда весна приходит, да, у них крышу сносит. Может, у вас тоже в сердце есть кто-то, кого вы забыть никак не можете. Вы понимаете, что это мужчина-кот, который гуляет сам по себе, но он такой обаятельный, что вы даже иногда глаза готовы закрывать. Ну, по крайней мере, один точно закрываете. Либо как-то он на вас так влияет, что вы ему можете простить какие-то его огрехи, да, либо какое-то его такое поведение, да, которое не очень приемлемое. То есть еще, возможно, будете выбирать. Девушки, женщины, самое главное, чтобы вы были счастливы. Я могу вам сказать, да, что если вы выберете этого мужчину, которого нам собакой показали, псом, то он прям будет носить вас на руках и сдувать пылинки. Но опять же, в этом ли счастье на самом-то деле? Если он вам не мил, если он вам не откликается, не отзывается ваше сердце на него, ну вы же не мучиться будете, да, как это в золотой клетке. Даже если дверка открыта, все равно это будет мучение. Вот не зря же, да, говорят, что много хороших парней, но всегда тянет на плохих, либо тянет к плохим. Вот и у вас какая-то такая история. Хоть вы уже женщина мудрая, вы многое повидали, вы многое знаете. Я вижу, что вы себя прям вытаскивали из какой-то жуткой черной ямы, да, ямы боли, тоски. Вы проработали себя во многом, вы поменялись во взглядах, но все равно, понимаете, темперамент остался тем же. Да? Либо, ну вот, сердце не обманешь, да, сердце не обманешь. Если бы можно было, да, обмануть сердце, да, все бы были счастливы, да, все бы жили, как эти роботы, биороботы, находили себе идеальные пары, да, никто бы ни с кем там не ссорился, не разводился, ну и любви бы не было, да, любви бы не было, и люди бы просто существовали, мне кажется, да, вот как-то так идет. Ну, решать вам, выбирать вам, вы, главное, дождитесь. Хотя, может, и не надо ждать, а все равно случится то, что случится. Если он вознамерился, так он и так появится, да. Даже вот, может, сначала поговорить с вами по телефону, либо попереписываться, потом возьмет и приедет, да, а у кого-то сразу приедет. То есть, если он уже решил, то он так будет поступать. Тем более, вы его судьба, мы с вами это увидели. Вот. А что касается вас, ну, дайте шанс мужчине, да, либо если он вам прям совсем не нравится, либо вы действительно любите другого, то ну, так ему и скажите, что, ну, извините, но сердце занято, да, в моем сердце другой человек. Если ты меня любишь, то ты поймешь, как это, да, что вот ты любишь и ни на кого другого уже смотреть не можешь, да, ни с кем другим отношения выстраивать не можешь. Ну вот мне идет, что как-то осень, да, осень для вас это прям какое-то время перестроения, выхода из какого-то туннеля, расширения пространства. И еще для вас осень очень денежная идет. Я не могу понять, почему. Может, что-то на работе будет происходить, либо бизнес у вас там, да, выстрелит. Может, вы чем-то дополнительно будете заниматься. Ну, либо рядом будет мужчина, который будет вас финансово, да, поддерживать. Но вот осень, особенно под конец, очень денежная у вас показана. А сам вот этот период осенний, да, 3 месяца осенние, вот прям все будет по-другому. Вот на глазах все меняется. Пространство сначала сузится, а потом расширится. И то, как вы сейчас живете, вот так вы жить уже не будете. Не будет такого в вашей жизни. Будут новые какие-то графики, распорядок дня, новые какие-то дороги, новые люди, новые интересы у кого-то будут. Да, все будет по-другому. Вот осень особенная. Ну, а следующий год это уже как начало, да, вашей новой жизни. С кем вы будете, с этим
собачкой, либо с котиком. Это вы уже сами решите и сами будете выбирать. Мои дорогие, на этом все. Всем спасибо за внимание. Берегите себя. Всем пока-пока.